Приветик всем, с вами я, Екатерина Шишкина И сегодня я вам хотела Рассказать, что я буду снимать своим летом Во-первых, как у меня Прям там про куклы, про реборнов Это, ну, что я снимаю на моем канале Но теперь я буду снимать и про моего реборна Который, ну, я его тоже буду брать на дачу летом И я, хочу, я буду снимать видео про русалку русалка, вернее. Ну, русалку одну сначала я буду, а потом уже следующим летом у нас будет много. Итак, моя сегодня тема ⁇ русалки сериал. Итак, я хотела вам рассказать. Итак, ну просто это будет. Девочка, у меня есть просто на даче закрытый маленький бассейн. Он глубокий-глубокий. У меня есть такой эффект, который может... Э, ну, это будет типа лунным бассейном. Вот этот маленький мой. Э, а у меня еще есть большой. Это будет океаном у меня. И как девочка пошла, было, ну, была ночь, я к ним сделала ночь, и она нашла этот бассейн. И туда прыгнула на следующий день, она стала русалкой. Но ладно, я вам не буду рассказывать, потому что вам будет потом неинтересно. И, кстати, я хотела сказать, я буду видеоблогером скоро. Ну, ну, как сказать, скоро, когда мне будет там. Э, ну, где-то э, лет 13. Сейчас мне 10 через три года я буду видеоблогером. Я имею в виду всякие блоги буду снимать. Как, как Катя Клэп. Uh, ну, это, на этом мое видео заканчивается. Всем пока. Я очень сильно вас люблю. И подписывайтесь на мой канал. Пишите комментарии. Uh, и будьте такими позитивными, счастливыми. Любите жизнь. И знаете, я вас люблю. 爸爸讲。